Приветствую всех на канале Магии Песка. Мои дорогие, любимые зрители. Меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. События новой недели. Давайте узнаем, что готовит вам судьба. Что ждет, что будет, что в жизни вашей поменяется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Отсыпочка готова. Давайте будем разбираться. Так, смотрите, как интересно показывают. Тучи уходят вправо и влево. Над вами небо очищается. Это очень хороший момент для прорыва, для достижения, для свершения, для получения именно того, что вам было необходимо. Знаете, как помехи. Были какие-то помехи, либо мутные непонятные обстоятельства, либо у кого-то еще страхи могли быть, опасения. Смотрите, тучи расходятся, небеса открываются. Очень удачное время для вас наступает именно на новой неделе, прям с понедельника. Задуманное начнет исполняться. То, что не получалось, получится. Там, где был отказ, будет одобрение. Знаете, вот как-то прям выравнивается ваша жизнь. И вы прям даже вот с понедельника это все сами для себя отметите. Скажете: ой, а что происходит? Ой, а что случилось? Да? А небеса раскрылись для вас. Да? Окно возможностей появилось. Либо вот эти вот негативные черные тучи разошлись. Дальше. В вашу жизнь спешит некто в маленьком кораблике. Прям, знаете, через волны перепрыгивает этот кораблик, спешит к вам. Здесь какой-то человек боится не успеть встретиться с вами, либо объясниться с вами, признаться вам, не знаю, помочь вам. Да? Волны — это волнение. Да? За вас-то человек очень переживает, либо по поводу вас очень переживает. И спешит, очень сильно спешит. Появится весь вот такой перевозбужденный, запыхавшийся. И давай тараторить, да? С чем пришел, зачем пришел. Вы, возможно, ждете этого человека, но не так эмоционально, как человек чувствует себя в данный момент. Как будто бы даже в дороге, либо в дорогу только лишь собирается, но очень волнуется. И еще женщину тут интересную показывают. Женщина самодостаточная, независимая, такая знаете, фигура видная. Возможно, у нее какая-то прям в обществе роль интересная. Вы знаете, эта женщина к вам проявится. Причем проявится с каким-то предложением, с какой-то просьбой, с каким-то пожеланием. Возможно, даже с желанием с вами пообщаться. Если вы мужчина, смотрите мою отсыпочку, прям идеальная картинка складывается. Если вы женщина, и к вам проявится женщина, скорее всего, это дружеский либо деловой интерес. И, кстати, вам это тоже будет очень выгодно. То есть вам прям очень понравится. Вы такого не ждете, но вам понравится. Завистники будут ходить с кислыми, кривыми лицами, потому что им это точно не понравится. Может, они рассчитывали втереться в доверие к этой прекрасной женщине, но нет, не выйдет. Именно к вам она обратится, либо с вами будет взаимодействовать. С правой стороны здесь прям показывают ворох какой-то работы. Прям, знаете, как накопилось, скопилось, да, очень много работы. Но вы не бойтесь. Вам эта работа, как, знаете, семечки пощелкать. Раз, два, три, и все будет готово. Выглядит, конечно, пугающе, устрашающе, но лиха беда начала. Как-то быстренько возьметесь, оперативненько, и все переделаете, доделаете. Все у вас, знаете, как-то тут в руках спорится. Помощники вам точно не нужны, а если кто-то и будет напрашиваться, помогать, лучше откажитесь, потому что помощники будут только лишь мешать.
А когда вы самостоятельно, вы быстренько со всем разберетесь и очень удачно разберетесь. Птица взлетает к звезде. Хороший знак. Вы ближе будете к своей мечте. Вы, возможно, что-то будете предпринимать, чтобы поскорее ваша мечта исполнилась. Благо, такие возможности у вас точно появятся. У кого-то еще отыграется, что кто-то вам пообещает, да, что я помогу тебе исполнить твою мечту. Либо я буду содействовать, да, в том, чтобы твоя мечта как можно скорее исполнилась. Вот это очень приятно. Это и приятно, и это действительно вам на благо идет. Звездочка маленькая, четырехконечная, но она с вашей, с правой стороны, и вот прям где-то, прям совсем рядом, близко-близко к вам находится. То есть события, может быть, ближайших там суток, наверное, да, ну, максимум 2 дней, да, вот и что-то исполнится. Еще кто-то из вас буквально идет на охоту, либо на что-то вы объявляете, на кого-то вы объявляете охоту. У вас в руках то ли лук, то ли арбалет, и вы полны решимости, ну, добыть добычу, да. Кто-то вас будет пытаться останавливать, но вы этих людей не слушаете. Они просто боягузы, трусы. Вот. Вам не стоит с ними якшаться. Идите, как задумали. Поверьте, добыча ждет. И добыча будет даже больше, чем вы рассчитывали. Тут можно будет, смотрите, и гуся подстрелить. И вот какой-то фазан тут. А здесь вот какой-то, не знаю, то ли зайчик, то ли кролик. Но кто-то пушистенький, да. То есть добычи вполне себе, да, можно добыть, и ее много, и даже можно выбирать, а можно и все взять. Вот как решите, так оно и будет. А мешают вам по одной простой причине, потому что люди боятся. Сами боятся, не охотники, поэтому боятся. Вот. А вы смелый человек, вы дерзкий человек. Вы вот задумали, идите и делаете. С таким луком, либо арбалетом, ну, у вас что-то, вот, что стреляет стрелами, вы точно не промахнетесь, рука у вас крепкая. Тем более, я так понимаю, и опыт у вас есть, да, вот все будет хорошо. Если вам действительно вот предстоит охотиться по-настоящему, да, возможно, вы охотник и смотрите мою отсыпочку, прям, да, от обилия дичи, от обилия живности глаза даже могут разбегаться. Ну, с пустыми руками вы точно не вернетесь. С левой стороны здесь какой-то хитрый человек вам свой тяжелый крест хочет подкинуть, ну, либо попытается подкинуть. Причем здесь прям целое какое-то театральное представление будет разыграно. Человек будет играть, вот прям Оскар захочется ему, либо ей дать. Свои беды, свои проблемы по этому большому кресту скинуть на вас. Причем скинуть так, что вот вы сами должны предложить, вот пожалеете, либо там расплачетесь, скажете: ой, бедный, несчастный, какая жизнь у тебя тяжелая, давай-ка я тебе помогу. Кто-то прям очень жалобно себя будет вести и, ну, буквально жаловаться там на жизнь, на то, что тяжело, там не справляюсь, все плохо, сирота казанская, да, ни помощи, ни ответа, ни привета. Вот имейте в виду, хотят сбросить с больной головы на здоровую. То есть со своей больной головы на вашу здоровую хотят перекинуть очень тяжелые проблемы, либо очень тяжелую ситуацию, потому что крест большой, с человека ростом. Вот оно вам надо, чужие беды на себя брать, чужие проблемы решать. У вас и так впереди много задач. Зачем вам это все? Будете решать чужие проблемы, с прорывом не успеете. Да? Не успеете воспользоваться вот этим своим окном возможностей. Ну, как бы оно не очень хорошо. Ну, даже как бы очень плохо на самом деле для вас. Дальше показывают большую такую птицу. Знаете, вот на орла, что ли, похоже. Сокол какой-то, орел, крылья очень длинные. Птица не летит к вам, но улетает. Улетает в другую сторону. Очень похоже, что какая-то была заминка с официальной какой-то перепиской. Возможно, где-то ваше обращение задержалось, возможно, где-то пролежало достаточно долго, а теперь только лишь движение началось. Ну вот бывает, вы принесли свое обращение, там, передали его, и тот, кто обязан, ответственный, да, человек просто прошляпил
ну, либо как-то, знаете, безалаберно отнесся к своей работе, а может, просто где-то упал, человек не заметил. И вот только сейчас ваши обращения нашли. Возможно, вот как раз-таки на новой неделе будут рассматривать, да, и наконец-таки будет какое-то движение, будет какая-то обратная связь. У кого-то, возможно, еще и ситуация связана, ну, вот интернет-обращение, да, может, там какой-то глюк произошел, либо сбой произошел. Вот починили, теперь ваши обращения будут рассматривать. То есть птица все-таки полетела, наконец-таки полетела. Еще мужчина и женщина как-то вот сначала поссорятся, потом помирятся. Ссора короткая, а примирение сладкое. Вот прям именно так и показали. Ну, я понимаю, что тут не только про сладость речь идет, но и про кое-что другое. Вот ссора, да, ссора может быть и на пустом месте, ну, либо как бы это притирка характеров, да, может быть. Короткая ссора, но очень долгое и сладкое примирение мне идет. То есть мужчина вот прям говорит: спасибо этой ссоре, так сладко я еще не мирился. Ну и женщина как бы ему вторит, да, вот как-то похоже, одинаковые у вас ощущения. Вы оба очень будете довольны. Но мужчина, конечно, намного довольнее, чем женщина. Ну либо для него это прям что-то такое, он аж тает. Еще веером человек лицо закрывает, что-то явно скрывает. Человек не сможет, контактируя с вами, смотреть вам в глаза. Ну, либо глаза, знаете, то вниз опущены, то бегают, да? Бегают из стороны в сторону. Избегает смотреть вам в глаза. Это прям верный признак, что человек врет, либо лукавит, ну, либо пытается, не знаю, там, ввести в заблуждение. Не верьте этому человеку, а лучше вообще последите за этим человеком. Возможно, что-то такое прям компрометирующее увидите, узнаете, услышите. С кем-то на двоих вы как ресурсы качаете. Знаете, как будто бы такой большой насос. Один человек за одну ручку держит, другой за другую. И вот как качаете вдвоем ресурсы. На двоих вам много достанется. Прям много. Поделите как-то вот прям поровну, четко поровну поделите, чтобы никому обидно не было. Хорошее взаимодействие, либо партнерство, либо сотрудничество вас ждет. С левой стороны, скорее всего, вы об этом не думаете, либо вы этого не ждете, ну, либо вам это кажется каким-то маловероятным, да. Но точно будет, обязательно будет. Дальше здесь у вас овечья шкура. Как это, руно, да, называется. Надеюсь, что золотое руно. Но даже если не золотое, все равно это хороший доход, достаток. Может быть, что-то ценное, да, вот перепадет вам. Ну, либо вы сможете обрести это ценное. Она небольшая, но вам нравится. Вы очень будете довольны. По поводу какой-то ситуации еще много времени показано, да, вы еще успеете, времени более чем достаточно. Здесь вот песочные часы, видите, вот нижняя секция, она пустая, да, весь песок вверху, ему еще предстоит пересыпаться. Не спешите, времени много, вы все равно успеете. Занимайтесь более насущными либо как важными делами, да, вот тут вы точно успеете. Так, а вот тут какие-то зверьки, похожие на куниц, наверное, либо хорьков каких-то. Такие вот, знаете, вот хищные маленькие зверьки. Они от вас куда-то в другую сторону идут. Какие-то не очень добрые люди на кого-то переключатся. Возможно, по вашей подсказке. Возможно, вы на кого-то укажете. И эти люди пойдут разбираться, ну, либо выяснять отношения. Такие люди, они достаточно жесткие, строгие, и с ними шутить нельзя. Их несколько, 2 либо 3, больше на 3 похоже. Вы прям показываете вот туда, да, либо на какого-то человека показываете, и они туда идут по вашему указанию. С кем-то будут разборки. Может, вы на кого-то пожалуетесь, да. Правоохранительные органы, например. Там же жесткие парни работают и девчонки. И вот пойдут эти парни и девчонки разбираться.
Может, и другая какая-то ситуация. Но вот именно вы указываете. Вы человек честный, вы ни на кого наговаривать не будете. Вы все правильно делаете, не переживайте. Дальше. Здесь показаны глаза. И глаза такие, знаете, змеиные. Саму змею не вижу, но змеиные глаза вижу. С вас кто-то не сводит этих змеиных глаз. И вы прям всю неделю будете чувствовать на себе этот жуткий змеиный взгляд. Но змея кусать не будет. За вами действительно наблюдают, вас изучают, к вам присматриваются. И еще, эти глаза — это не обязательно глаза врага. Возможно, это глаза какого-то супер умного и мудрого человека, да, который решил за вами понаблюдать, к вам присмотреться. Ведем себя красиво и правильно, понимаем, что за вами следят. Еще у кого-то из вас прям руки увеличиваются до неприличных размеров. Такими длинными руками вы до кого угодно и до чего угодно дотянуться сможете. И это как-то напрямую зависит от вашей воли. Да? Вот если сильно захотеть, можно в космос полететь. Вот по этому принципу у вас руки увеличиваются. Если вы чего-то прям сильно-сильно, очень сильно захотите, у вас это точно будет. Ну, либо вы это получите, у вас случится. Вот. Все зависит от силы вашего желания. Не забывайте про это. А возможно, здесь прям все. Прям все возможно. С такими руками все возможно. И еще, у кого хронические проблемы с ЖКТ, прям аккуратненько, очень аккуратненько подбирайте, либо выбирайте блюда, угощения, следите за своим рационом, потому что здесь могут быть какие-то неприятные моменты. Вот прям конкретно желудок показали, да, и кишки показали, да, могут быть там, и вздутие, и диарея, не дай бог, и метеоризм, и рези могут быть, да. Вот берегите себя именно вот на будущей неделе. Важно, что вы кушаете, сколько вы кушаете и как оно приготовлено. Ну и опять же проверьте свои запасы медикаментов, которые вы принимаете там, в случае обострения, либо в принципе принимаете, ну вот как пожизненно, да. Если что-то уже закончилось, поскорее идите покупайте, либо заказывайте, да, чтобы не было, ну, скажем так, неприятных моментов. Еще здесь какие-то люди из-за вас выясняют отношения, ну, будут выяснять отношения. И очень похоже, что это либо две женщины, либо два мужчины. Из-за вас они будут выяснять отношения. Причина ссоры, либо выяснения отношений — это ревность. Вот приревнуют, к друг другу приревнуют, либо вас приревнуют. В общем, будут выяснять отношения, и это будет прям очень громко, это будет прям видно, заметно. Но вы туда, пожалуйста, не лезьте, сами разберутся, без вас разберутся. Ваше вмешательство может быть истрактовано неправильно, да? Неправильно. И могут быть даже какие-то вот, ну, не очень хорошие моменты после этого. Все между собой рассоритесь, не дай бог. А так они сами там поссорились, сами и договорятся без вас. Дальше показывают женщину в каком-то очень красивом наряде. Это что-то вот, не знаю, возможно, это платье, возможно, это такой костюм верх и низ. Возможно, это даже сарафан какой-то. Прям вас взглядами все будут провожать. Взглядами, да, видно, оно очень хорошо на вас сидит, ну, этот наряд хорошо сидит, видно красивый, стильный, да, может быть, там невероятно элегантный наряд, прям взглядами провожают, и старый млад взглядом провожает. Но вот кто у меня скромный, конечно, немножко некомфортно будете себя чувствовать. А кто прям хотел показать миру свою красоту, пожалуйста, это ваше время. Еще здесь вот вижу, что вы куда-то пойдете под знаком медицины, да, какое-то медучреждение. Может, не совсем медицинское, может, даже как-то связано, допустим, и с бьюти-процедурами.
Вот, будете какой-то вопрос обсуждать, а может даже уже какую-то терапию проходить, может и анализы будете сдавать, что-то будете делать. И еще скажу, что, возможно, там какие-то люди будут, либо много людей, вам это не понравится, либо какие-то конкретные люди будут, которые вам очень не понравятся. Допустим, громкие, шумные, неоприятные, да. Как-то так обратите на это внимание. Так, кому-то деньги идут. Возможно, это зарплата, аванс, либо, допустим, какая-то выплата, да, которую вы получаете ежемесячно. Вот деньги идут. Ну, вы, скорее всего, уже об этом знаете, да, ждете, уже планы у вас на эти деньги. В общем, деньги придут, и их показали. Дальше. Что-то с погодой будет происходить, но вам это нравится. Допустим, у кого-то солнцепек, и жара, духота стоит, да. Возможно, дождики пройдут, и вот прям посвежее станет, полегче. А у кого-то наоборот, вот ни с того ни с сего там погода испортилась, наладится, солнышко выйдет, да, тучки разойдутся, и тут тучки разойдутся, и тут тучки разойдутся. И будет очень и очень приятно, комфортно будет очень. Еще человек с инициалами буква А, буква Л. Знаете, как будто бы нос растет, врет. Человек врет, либо соврет, да, обманет. Прям, знаете, дерзость какая-то мне идет, дерзость. Ну, можно кого угодно обмануть, но только не вас. Вы ложь еще как в голове у человека чувствуете, да, что человек задумал. Вот. Не надо быть снисходительным, снисходительной. За такое нужно наказывать, да, за такую ложь. Еще здесь очень странный гриб показывают. Знаете, вот на эту лисичку похож. Такие рыжие грибочки, да. Они как треугольнички, да, если так сбоку посмотреть. Лисичка. Кто-то при деньгах будет. И, возможно, человек деньгами будет сорить. Либо человек деньгами с вами поделится. Ну, либо даст вам какую-то денежную сумму. Может быть, даже, вот, знаете, если кто работает с людьми, с клиентами, и человек придет, получит ваш сервис, либо оценит вашу работу, даст вам с чаевыми, да, и чаевые могут быть очень крупными, могут даже превышать и половину стоимости там, заказа либо покупки. Потому что гриб сам по себе очень большой, но лисичка, она же рыженькая, да, это же все-таки счастливый случай у нас. Повезет, так повезет. Ну, про выигрыши я не буду говорить, потому что я не сторонник этого всего. И, ну, как бы играют все, а выигрывают только лишь единицы. Кто в этой теме, я думаю, вы и без меня, наверное, все это прекрасно знаете. Вот, если покупаете билетики, то и так купите. Если не покупаете, то и не надо покупать. Ну, как бы с этим, да, лучше не играть. Так, еще вижу у вас какую-то невероятно классную прогулку. Вы с кем-то вместе идете по одной дороге, общаетесь, душой отдыхаете. Может, это и романтическая прогулка, может, это просто какая-то дружеская прогулка. Но вам прям так запомнится, атмосферно очень мне идет. И разговор у вас очень замечательный состоится. Разговор, в котором вы прям расслабляетесь, успокаиваетесь, как будто бы от какого-то даже негатива и стресса избавляетесь, да, возможно, поделитесь с кем-то переживаниями, а человек вас утешит. Ну, либо если это романтическое, да, возможно, вы там переживали, что там человек вам несерьезно относится, либо ничего не делает, а человек начнет вам там стихи читать, любви признаваться, там про планы с вами говорить, вы скажете: нет, точно любит, точно будет мой, ну, либо моя, да, как-то вам прям полегчает. Мои дорогие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.